Кто б ты ни был, где б ни шел, запиши карандашом. Очень важно не забыть. Здорово здоровым, здорово здоровым, здорово здоровым быть. По-моему, нет человека, который не знает, что такое боль в спине. Движения ограничены, жизнь не мила. Что делать, доктор? Ну, хвататься за болеутоляющие мази и таблетки не вариант. Я с этим согласна. Нужно отправляться прямиком к доктору, пусть он ставит диагноз, ну и прописывает какие-то препараты. Действительно, если это вертеброгенный болевой синдром, то проблемы могут быть не только с позвоночником, но и с окружающими его тканями. Ну и все-таки почему болит спина? Давайте сегодня разбираться. Добрый день, мы начинаем. Позвоночник, пожалуй, самая сложная часть скелета. Только представьте, 220 связок, 100 суставов и 120 мышц. Невероятно. А также есть еще свободные и несвободные позвонки. Свободные — это те, которые двигаются, а несвободные, которые сращены — это крестец. Что же за такая проблема с очень сложным названием? Вертеброгенный болевой синдром. В медицинской терминологии все очень просто. Само название говорит о проблеме. Вертеброгенный — это проблемы с позвонками. Но не только с самими позвонками, а еще с окружающими их структурами. А это Потому что сам позвонок — это кость. Так. И, естественно, у нас здесь есть суставы. А на суставах мы знаем все, что есть хрящи. А также мы знаем, что между позвонками у нас есть диски, которые состоят из двух частей. Это ядро и это окружающая его ткань. Также мы знаем о том, что здесь есть огромное количество связок, которые держат наш позвоночник. Здесь есть огромное количество мышц, которые помогают держать наше положение вертикальным. И вот может возникать проблема на любом из этапов. Если это спазм мышцы, происходит боль. Если это воспаление связки, происходит боль. Если это разрушение связки, то тоже происходит боль. Если это проблема с суставами, то тоже будет болеть. И здесь огромное количество названий. Скажу вам так, эти названия чуть-чуть легче произносятся, чем офтальмологические названия, но здесь есть и люмбалгия, это боль в пояснице. Здесь есть другие алгии, это боли в определенном отделе позвоночника. Здесь есть также так называемый листез. Листез — это выдвижение позвонка. Это когда наш позвонок уходит из своей оси и выдвигается сам позвонок. Также у нас здесь есть протрузии и потом грыжи. Протрузия — это когда не позвонок, а межпозвоночный диск выдвигается вперед. Это протрузия. Вот у нас здесь есть грыжа, разорвалось фиброзное кольцо, и содержимое ядра выходит наружу. А по это какой называется причине грыжа. оно может разорваться? Это дегенеративные изменения в позвоночнике. Чаще всего это происходит с возрастом. Также это особенность, может быть особенностью человека. Это может быть следствием повышенных и ненормированных нагрузок тоже. Я поняла одно, что не нужно сразу хвататься за болеутоляющее, когда тебе болит спина. Прямиком к доктору. Какие еще симптомы должны нас насторожить? Если у вас возникает симптоматика помимо боли, вот такая симптоматика, то это повод обратиться к врачу незамедлительно. Если у вас на фоне боли в спине возникает сильная головная боль, у вас ухудшается зрение или появляется сильная боль в шее, то это говорит о проблеме в шейном отделе позвоночника. Здесь у нас 7 позвонков. Если здесь проблема, могут возникать такие... Доктор, а зрение прям резко ухудшается? Да, зрение может достаточно резко ухудшаться. Если у вас помимо, еще раз повторюсь, помимо сильных болей в спине возникает и проблемы с пищеварением, и затрудненное дыхание, то это, скорее всего, проблемы с грудным отделом позвоночника. Здесь у нас 12 позвонков. Если же у вас помимо сильных болей в пояснице возникают такие симптомы, как проблемы с кишечником, напряжение мышц спины, боли в нижней части спины, боль внизу живота, частое мочеиспускание, а не дай бог отсутствие мочеиспускания, то это реальная проблема. И здесь тоже нужно бежать к врачу. Еще немного о причинах. Вы все видите вот такие желтые отростки. Это нервы. Спинномозговые нервы. Спинной мозг, все мы знаем, проходит внутри нашего позвоночного столба. Это очень нужная нам структура. Она иннервирует все отделы нашего
организма. Спинномозговые нервы, они выходят через такое костное образование, через кольцо так называемое. И если вот в этом месте возникает воспаление, оно увеличивается в размерах, оно может сдавить этот нерв. И вот если оно сдавливает нерв, то возникает вот такая Острая симптоматика. Острая боль, а если мы не лечим, то это переходит в хроническую боль, что еще хуже, нам нужно бороться с этой болью. А давайте-ка спросим у наших зрителей в студии, знакома ли им такая проблема? Боль в спине, возможно, даже острая боль. Кто с этим сталкивался? Сталкивались все, давайте Вот кого-нибудь смотрю, молодая вызовем. девушка, давайте-ка с вами разбираться будем. Почему в таком молодом прекрасном возрасте девушки болит спина? Давайте Меня знакомиться. зовут Виктория. Очень приятно, У Виктория. меня очень болит спина. В общем-то, по поводу молодости спасибо за комплимент. Было на приеме у невролога. В общем, у меня грыжа диска небольшая. Что предпринимали? Я сбросила несколько лишних килограммов. Ну и, знаете, стало как-то легче. Замечательно, вы большая умница. Что вам говорил по этому поводу невролог? Ну, я была записана на КТ, сходила. Ну, в Сходили общем-то, на КТ. правильное питание. Мгм. Ну, чувствую себя гораздо лучше. Доктор, скажите, а нервное напряжение, расстройство может быть причиной? Конечно, в том числе и нервное расстройство тоже. Ну, давайте разбираться в причинах, почему может быть такая проблема. Виктория, давайте вместе с нами обсудим основные факторы риска. Их, поверьте, огромное количество. И среди них, внимание, это элементарный стресс. Ну, стресс влияет на все. Давайте говорить откровенно. На что весь организм. Из-за стресса у нас вырабатываются определенные гормоны стресса, которые, конечно же, влияют на наш обмен веществ, которые, конечно же, влияют на то, какими будут наши связки, какими будут наши кости, какими будут наши мышцы. Но также стресс может приводить к резкому спазму мышц, который тоже может вызывать болевые синдромы. Еще один фактор, очень распространенный, я бы сказала, даже популярный самый – остеохондроз. Вообще все дегенеративные изменения, которые происходят в позвоночнике, они приводят к болям. Понятно. Так, далее, травмы. Сама травма может к этому приводить, но после того, как травма уже излечена, когда у вас вроде бы все хорошо, но она может приводить к некоторым изменениям, тоже последствия. дегенеративным последствиям, и боли в спине могут не проходить, и травмы могут приводить к хронической боли. Это проблема, с этим нужно бороться. Виктория, но это не ваш случай. Не мой случай. Травмы Травм вы не не было. получали. Хорошо, избыточный вес, по-моему, тоже не про вас, хотя Ну, вы до этого было, да, оговорились, плюс что 8 потеряли килограмм пару было. килограммов. Да, 8 килограмм. 8 килограммов. Правильное питание, физкультура, гимнастика. Нарушение осанки. Это абсолютно про всех. Так, ну и в целом какие-то еще сопутствующие болезни. Болезни. Мне так нравится слово болезни. Болезни могут приводить к боли. Действительно, болезни могут приводить к боли. Но что мы имели здесь в виду? Мы имели в виду обменные болезни, которые сопровождаются нарушением обмена веществ, это раз. А также болезни аутоиммунные тоже могут приводить к воспалению в суставах, в связках и как следствие, к боли в спине. Следующий фактор, такой достаточно общий. Плохие привычки. Что на первых местах Очень приятно. среди но плохих плохие. привычек? Действительно, есть исследования, которые говорят, что у людей, которые подвержены вредным привычкам, это курение, это употребление спиртных напитков, это неправильное пищевое поведение, то у таких людей болевой синдром возникает чаще, так скажем. И все это, естественно, связано с обменом веществ. Поэтому, да. Но еще один нужно- фактор, последний, это физические нагрузки. То есть, когда они чрезмерные или когда они неправильные? Когда они чрезмерны и когда они неправильно, это тоже может приводить к боли в спине. Понятно, что если мы делаем какую-то нагрузку неправильно, мы можем одну мышцу перегружать. Вследствие этого наша мышца может спазмироваться, там может происходить воспаление, там может воспаление быть как мышцы, так и нервы, которые ее нервируют, также связок воспаления и, как следствие, боли, да, неправильные нагрузки, а также чрезмерные физические нагрузки, ну, это, естественно, могут приводить к боли в спине. Полагаю, что доктор начнет с лабораторных исследований. А каких именно? Нет, доктор не начнет с лабораторных исследований, доктор начнет с физикального обследования, с осмотра, То есть с составления внешнего анамнеза. Это самое важное. Когда возникает боль, какого характера боли, периодичность этих болей, куда она радиирует, что болит, что
онемеет при этом, тянет ли человек ногу. Вот это намного важнее, чем любые лабораторные анализы. Но действительно, при некоторых заболеваниях, как мы уже с вами говорили, лабораторные анализы нужны. Нам нужно будет сдать и биохимический анализ крови, посмотреть факторы воспаления. Иногда нам нужно посмотреть депо кальция, в каком состоянии находится, сколько его в нашем организме. И поэтому, да, но еще раз повторюсь, все лабораторные исследования назначает врач при подозрении на определенную причину, этих болей. Самим этого делать не стоит. Но я могу сказать, что есть один сезон в году, когда точно у большинства населения Беларуси обостряются поясничные боли. Называется этот сезон дачный. Виктория, вот вы на даче клубнику садите? Да. Как вы ее пропалываете? Покажите. Вот представьте, что перед вами клубничная поляна. Я все время вот сейчас, когда у меня болит спина, естественно, я А уже до? так. А до этого вообще по-разному. То есть вот так прям наклонялась и стояла? Да, да. А Чаще всего- теперь пришлось сменить. В общем-то. Чаще всего статические нагрузки – это нагрузки, когда мышца напряжена постоянно. Не посменно идет расслабление и напряжение, а когда это статичная нагрузка, то да, боль может возникать. И вполне возможно, вы двигаетесь неправильно. Я знаю человека, который нам расскажет, как двигаться правильно. И пропалывать грядки в том числе. Итак, у нас в гостях Виктория Чистова. Вот и сразу с реквизитом, все правильно. Виктория, вы к нам с дачи? Да, да. Хотя еще не сезон, но тем не менее. Хороший урожай собрали. Наша гостья Виктория жаловалась на грыжу в позвоночнике. Вот чего следует точно избегать, чтобы не повторялось? Я бы рекомендовала вам избегать длительных статических нагрузок, а также всегда задумываться о том, как вы наклоняетесь, поднимаете тяжелые вещи и как идет распределение нагрузки на ваш позвоночник. Ну, это не противопоказано поднимать тяжелые вещи при Нет. грыже позвоночника. Нет, Просто это нужно надо делать правильно. Показывайте, Виктория, как это научите делать нас. правильно. Как вы заметили, я не зря стою и держу корзинку в двух руках, потому что распределение веса на одну руку уже является неправильным и может провоцировать вертеброгенные боли. Поэтому, допустим, вам надо наклониться и ее взять. Ни в коем случае не наклоняемся. Мы располагаем ноги на ширине плеч. Также можно одну ножку немножко выдвинуть вперед для того, чтобы еще больше снять нагрузку со спины. И мы присаживаемся с ровной спинкой, берем груз, притягиваем как можно ближе к себе и с такой же ровной спинкой встаем. Когда нам необходимо этот груз перенести, мы его прижимаем поближе к себе и несем куда нам надо. И еще очень важный момент. Если вам надо поставить, перенести с одной плоскости в другую, не делайте таких скручиваний. Делайте поворот за счет таза, чтобы скручивание происходило не в области вашей пояснички. Хотите попробовать поднять? Да. Конечно. Нужно вот, Ну вот зафиксировать, так как я стало, понимаю, позвоночник, да, и... Дачники, неправильно. Не запоминайте, совсем, потому да, что это правильно. касается абсолютно Спиночка всех. была ровная, но Давайте положение ног тренироваться было дальше. не... Как-то неверно. вы так прям резво взяли эту Так, корзину. ножку вперед чуть-чуть. Давайте еще один подход сделаем. Присаживаемся. Спина ровненькая. Так, да, поднимаем. Поближе вот к так себе. Поднимаемся. Прижимаем. Нужно укрепить мышцы спины. Все верно. Я бы хотела продемонстрировать несколько упражнений, которые смогут выполнять ежедневно. Обыкновенный гимнастический коврик нам в помощь. Я думаю, что обычный ковер на даче подойдет, правда? Нам нужно нашу героиню, так понимаю, положить на пол. Я бы сказала начать с положения на стоя на четвереньках. Давайте попробуем, Виктория. Начнем с позиции, в которой и правильно будет полоть, кстати. Потому что сохраняется естественное положение прогиба поясницы. И это Уважаемые будет- дачники, вот сейчас прям записывайте. То есть вот эта поза идеальная для прополки грядок? Да, только единственное, что нужно подложить под коленочки что-нибудь, чтобы от холодной земли Как, воспаление. если ты нагрузку на руки отдаешь, как ты полоть будешь? Одной рукой? Да, поочередно. Виктория, Так, пропалите, действительно. пожалуйста, в таком так. положении. Вот Наверное, таким образом чуть-чуть или назад. нет? Или дальше? Тут придется, да? Ну, вот так. Вот так, да. Что еще порекомендуете? Упражнение я бы хотела. Нам необходимо вытянуть руки вперед, сложить такой, стрелочкой, правильно. Расслабляем шейный отдел. На выдохе мы отрываем от пола одновременно обе руки и обе ноги. Основная На часть... вдохе или на выдохе? На выдохе. На выдохе. И поднимаемся. Основная нагрузка у нас приходится на поясничный отдел. Таким образом мы укрепляем наши разгибатели. Задерживаемся буквально на 5-10 секунд. И расслабляемся. Вдох
И на выдохе совершаем подъем. Прополол грядку, лег в борозду. Щелк-щелк. И отжался, да. Так. Следующее из упражнений будет, вы как-то интуитивно почувствовали. Выдвигаем руки вперед. Расслабляем шейный отдел. На выдохе мы отрываем обе руки от пола, ноги остаются неподвижны. И сгибаем в локтиках обе руки. Мгм. Таким образом мы задействуем также грудной отдел. Выпрямляем руки и расслабляемся. Давайте еще раз попробуем. Согнули обе руки. Напрягли грудной отдел. Расслабились. Дорогая, что ты там делаешь? Я мышцы спины укрепляю. Это, знаете, такое плавание, но без воды практически. Да, есть также упражнение, которое называется пловец. Оно немножко отличается от лодочки. Положение у нас все то же. Мы отрываем от пола правую руку, одновременно с ней левую ножку. Смотрим перед собой. На вдохе расслабляемся, возвращаемся в исходное положение. Шейку тоже расслабляем. И то же самое делаем противоположной рукой ногой. Ну, Виктория, мы вас подготовили к дачному сезону, и эти упражнения рекомендуем повторять не только вам, но и всем нашим телезрителям. Спасибо вам и спасибо вам, Виктория, Спасибо. за эти очень ценные упражнения. Помните о том, что боли в спине возникают достаточно часто. Боли в спине возникают практически у каждого человека. Наша задача понять, почему эта боль возникла. Причин огромное количество. Если боли не проходят, если они очень интенсивные, если не помогают обезболивающие препараты, то это повод обратиться к врачу, выяснить причину и вылечить свою боль. Оставайтесь с нами. Впереди не только о полезном, но и об интересном. Расскажем, как цвет продукта сказывается на его вкусе и свойствах. Это будет познавательно. Аккард – ацетилсалициловая кислота, таблетки в форме сердца в кишечно-растворимой оболочке. Аккард предназначен для вторичной профилактики инфаркта миокарда, ишемического инсульта, приходящих ишемических атак. Аккард – наше сердце бьется не только для нас. Мы возвращаемся в студию, и после обсуждения боли в спине я предлагаю немного отвлечься и поиграть. Действительно хороший способ для того, чтобы расслабиться. Кто хочет с нами поиграть в полезные игры? Пожалуйста, выходите. Давайте знакомиться. Как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Здравствуйте. Людмила. Людмила, очень приятно. Есть ли у вас дача? Есть. Что вы на ней выращиваете, Людмила? Из необычного. Из необычного. Да все Перцы, обычно. помидоры, огурцы, клубничка. Странно, что картошку не назвали на первом Нет. месте. Людмила, мы загадали определенный продукт. Вы сейчас попробуйте по нашим описаниям догадаться, о чем идет речь. Попробуем. Поехали. Итак, судя по археологическим раскопкам, этот продукт относится к древнейшим овощам. Некоторые ученые насчитывают даже 6 и 9 тысяч лет. Возможно, огурец. Возможно, огурец. Скажу сразу нет, но вы попали в то, что это овощ, действительно то, о чем идет речь. Далее, следующие подсказки. Издревле потребители высоко оценили не только вкусовые качества этого овоща, но и его лечебные свойства. Так его использовали при головокружении, малокровии, ну и даже при помощи этого продукта боролись с астмой. Как вы думаете, о чем идет речь? Если это не Возможно, огурец... это капуста, она тоже Нет, полезна. это не капуста. Итак, этот овощ по своим свойствам приближается к шоколаду, потому как он тоже способствует выработке эндорфинов, то есть гормонов счастья. Но в отличие от шоколада, он не настолько калорийный и не влияет так сильно на фигуру. Ты его ешь и становишься счастливее. Возможно, красненький помидорчик. Мгм, красненький помидорчик. Я могу сказать, что вы очень близки, но это не помидорчик. Тоже этот продукт бывает и красненьким, но еще и желтеньким, Я оранжевый видел, кстати. и зелененький. О чем идет речь? Это перец. Это действительно перец, тот самый болгарский, сладкий, потрясающий перец, очень полезный. Ароматный. Любите перец? Да, люблю. Это очень хорошо. Ну, а какой больше? Красненький, зелененький, желтенький? Какой Если честно, предпочитаете? по душе желтенький, потому что это цвет настроения далеко не синий, а желтенький. Для меня, по крайней мере. Ну, это хороший показатель, между прочим, как минимум того, что вы пребываете в прекрасном состоянии душевном. Все мы знаем, что овощи очень полезны, и там содержится огромное количество нужных нам микроэлементов. Что же с перцем?
С перцем все хорошо, скажу так. В перце содержится огромное количество витамина С, причем не просто большое количество. Перец – это лидер по содержанию витамина С в овощах. Да, вот считается, что еще больше витамина С, например, в ежевике, например, в апельсине. Но среди овощей перец, правда, рекордсмен. Также там содержится витамин П. Витамины группы В там тоже содержатся. На самом деле там много и других витаминов, но это основные, которые содержатся в большом количестве. Напомню, что витамин С нам необходим для того, чтобы синтезировать наши соединительно-тканные волокна. Коллаген не синтезируется без витамина С. И делает он это при помощи витамина П. А также витамин группы В, все мы знаем их, они нам нужны для нормальной передачи нервных импульсов, для нормального функционирования нервных клеток. И эти все витамины в перце есть. А еще вот этот прекрасный жизнерадостный перчик содержит кремний. Кремний отвечает за красоту волос. Так что, если вы хотите густую, роскошную шевелюру, побольше перчика включайте в свой рацион. Весь крем не съели, я тебе скажу. Так, Нету еще кремния. перчик содержит йод. А это, между прочим, напрямую наш с вами интеллект. Да. Видите, сколько Вот у всего нас полезного. есть йод, и он действительно нам необходим для того, чтобы синтезировать гормоны щитовидной железы. И в перце он тоже существует. Также там есть железо. Все мы знаем, что железо нам необходимо для кроветворения. И оно там тоже существует. Также там есть калий. Калий нам необходим для нашего сердца. Все мы это тоже знаем. Видите, сколько преимуществ у перчика перед шоколадом. Представляете? Людмила, сколько перчиков с дачи собираете? Каков урожай у вас? Как когда? Ну, что с ними делаете? Сразу потребляете? Или, может быть, маринуете, тушите? Стараюсь как можно больше делать салатики, пока есть То есть в баночку маринуете? Нет, просто салатик, обычный салатик. Нарезной? Нарезной, да, с растительным маслицем. Это очень вкусно, здорово. Скажу вам по секрету, есть большая разница. Перцы какого цвета мариновать, тушить или строгать в салат. Вот об этом мы поговорим на нашей кухне. Приглашаем вас туда. Пойдемте. Итак, потрясающие яркие ароматные перцы у меня в руках. Людмила, это будет очередной тест. Вам нужно распределить вот эти перчики по тарелкам, исходя из того, перец какого цвета лучше тушить, какой мариновать, а какой просто нарезать в салат. Итак, вот прекрасный желтый перец. Я знаю, что желтый цвет ваш любимый. Да. Итак, что будем с ним делать? Как вы Салатик. считаете, по вкусовым качествам его лучше нарезать в салат или все-таки тушить? Ну, я его не так часто режу в салат, потому что в Так. основном красный. Он как-то по вкусу... Так вот, кладите Немножко- красный тогда в салат. То есть Но считаете, я и что тот, салат? и тот. Ага. Как мне быть? Выбирайте. Расскажу, что по вкусовым качествам красный перец, он слаще, чем желтый. Ну да. Поэтому, да. если вы хотите, чтобы салат немножко был таким сладковатым, то красный перец нужно в большем количестве класть в салат. Да. Далее. Хорошо, здесь есть у нас еще оранжевые перчики, зеленые. Например, вы хотите мариновать перчики. Если мариновать перчики, тогда, наверное, лучше зеленый. Так, почему? Но если тушить, ну, потому что он с горчинкой, но если тушить, то с мяском, ну, то есть с начиночкой какой-то. То есть, чтобы когда дополняло мясо вот это подчеркивает горечь. Да, да. вкус Да. зеленого перчика, который в основном действительно маринование. способен горчить, к слову. Поэтому вот салат, зеленый перец нарезать не рекомендуется. А вот мариновать хорошо, тушить, если с мясом, то тоже неплохо. Если любите вот такое сочетание, легкую горчинку, то это тот самый вариант. Так, ну и вот есть у нас оранжевый перчик. Я думаю, что его лучше тушить. Думаете, что лучше тушить? Ну, Да. это такой, я бы сказала, универсальный солдатик. Его можно и тушить, и мариновать, и строгать в салат. На здоровье, как говорится. Вот еще такой вопрос. Знали ли вы о том, что перчики условно в народе разделяют на мальчиков и на девочек? Нет. А вот впервые сейчас слышу. урок прям ботаники у нас возникает, да. Если говорить про урок ботаники, то на самом деле перцы обоеполые, и поэтому, как и все посленовые, поэтому, ну, мальчиков и девочек у них у плодов нету. Но условно все разделяют на мальчиков и девочек. Это условность. А давайте проверим давайте Людмилу. Как вы думаете, что из этого мальчика, а что девочка? Я думаю, что это мальчик, это А девочка. почему вы так посчитали? Ну вот что в них
Ну, Вам подсказала. Здесь более все так округло, а здесь... Поэтому мальчик. А здесь выпирает. это девочка, это да. девочка. Девочка круглая, мальчик выпирает. Да. Итак, Подскажи. как по перчику определить, мальчик это у нас или все-таки это девочка-перчинка? Все просто. Переворачиваем перчик и считаем бугорки. Так вот, если их 4, то это у нас девочка. А если, вот как в этом оранжевом перчике, 3 бугорка, то это у нас Мальчик. мальчик. Все логично. И И- это, между прочим, влияет на вкусовые качества. Да, эти условные разделения мы делаем для того, чтобы понять. Потому что считается, что девочки более сладкие плоды. Поэтому мы их маринуем. Да? А Действительно. мальчиков мы тушим. Правильно. Туда больше влазит, как Чтобы я вся понимаю. горечь с них выходила. Зеленых мальчиков мы точно тушим. Да, ну а сладких девочек можно и в салат тоже нарезать. Очень будет вкусно. Спасибо, нужная информация. Людмила, ну, по крайней мере, я думаю, что вы сейчас с большим настроением будете подходить к своим перчикам на даче, Да. ну, уже чуть ли не их по именам называть, зная, что из них мальчик, а что девочка. Давайте вручим самый большой и самый сочный. Но это, правда, девчонка. А давай для пары, чтобы Да, девчонка и давай, мальчишка. вручим нашей. Вот, пусть в вашей семье в Можете. жизни будет гармония. Спасибо вам. Спасибо большое. Замечательные ароматные перцы. Как же сохранить не только их вкусовые качества, но и полезные свойства? Есть у меня один рецепт, мама подсказала, поделюсь сейчас. Нужно просто в баночку разными слоями положить порезанные перчики, но и между ними обязательно немножко соли. Примерно на 1 килограмм перца 500-700 граммов соли. Если вы не любите такую соленую прям еду, то когда будете употреблять данный маринованный перчик, не забудьте просто помыть его, то есть избавить от лишней соли. И все, на здоровье потребляйте даже в суровую зимнюю пору. Приятного всем аппетита, но мы от перцев переходим к серьезному разговору о вашем здоровье. Нормобакт Л – 4 миллиарда полезных бактерий в одном саше для восстановления и сохранения нормального состава бактерий флоры желудочно-кишечного тракта. Может применяться во время и после курса антибиотиков. Поддерживает иммунную устойчивость организма. Применяется для детей от 1-го месяца и взрослых. Здорово здоровым, здорово здоровым, здорово здоровым быть. Мы возвращаемся в студию программы «Здорово здоровым быть» и продолжаем отвечать на ваши вопросы. Итак, кто же готов задать свой вопрос? Пожалуйста. Здравствуйте. Добрый день. Пожалуйста, подскажите, какие современные аксессуары можно купить для ухода за новорожденным? Мне нужно сделать подарок. Замечательно. Я бы хотела что-то необычное, современное. Прогресс не стоит на месте, слава богу, идет вперед. И действительно, нам уже в помощь разработано и сделано огромное количество аксессуаров, которые помогают нам ухаживать за новорожденным ребенком. Их очень много. Самое важное правило этих аксессуаров, они должны быть безопасны прежде всего для малыша. А можно я дам свою рекомендацию? Среди прочих производителей я бы рекомендовала аксессуары немецкой фирмы «Нук». Обратите внимание, они не только облегчат уход, гигиену ребенка, но и к тому же абсолютно безопасны. Это немаловажно. Например, вот такая расческа, щетка, я бы даже сказала, она имеет натуральную щетину. Ей можно не только расчесывать волосики ребенка, но еще и очень массировать нежную кожу ребенка. Если есть какая-то корочка на голове, без проблем эта щетка поможет ее снять. Так, обращаю ваше внимание и вот на такую расчесочку. Видите, никаких острых углов. Все закруглено, все для безопасности. И очень, кстати, удобно держать ее в руке. Так, вот ножнички есть. Тоже обращаю ваше внимание на закругленные концы. Можно без проблем, безопасно обрезать ноготки вашему новорожденному ребенку. Так, тут чехольчик, чтобы никто не поранился. Так, есть еще вот такое средство, как аспиратор. Обратите внимание, он поможет абсолютно без проблем. Вот любую жидкость, слизь, которая есть в носике ребенка, в буквальном смысле за одно нажатие изъять ее оттуда. Так, ну и, конечно, куда уж без градусника для ванночки. В случае с новорожденным это тоже все очень важно. И производитель «Нук» отвечает за безопасность данных аксессуаров. Рекомендуем. Мы продолжаем задавать вопросы нашему доктору. Пожалуйста. Кто будет следующим? Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, почему сахарному диабету сопутствует диагноз гипертония?
Хороший вопрос, объясню почему. Ну, вообще, чтобы вы понимали, что такое сахарный диабет, вы прекрасно знаете, что это за заболевание. Это повышение уровня глюкозы в крови до каких-то определенных цифр и выше. Вообще, молекула глюкозы – это осмоактивная молекула. Что это значит? Она способна задерживать в нашем организме жидкость. И чем больше жидкости в нашем организме, соответственно, тем больше у нас давление кровяное. Это естественно. Также существуют органы мишени, которые прежде всего поражают это заболевание. Это глаза, это почки. В том числе они начинают работать тоже неправильно. Из-за этого увеличивается количество жидкости в организме и развивается гипертония. Поэтому, контролируя сахар, вы будете контролировать и свою гипертонию. Итак, в случае с гипертонией вам обязательно нужно контролировать в первую очередь свое давление артериальное. И мы предлагаем вам это сделать прямо в студии программы «Здорово здоровым быть». У нас работает специальная терапевтическая площадка, где можно тонометром компании «Амрон» измерить свое давление. Обращаем ваше внимание на разновидность тонометров «Амрон М3 Комфорт». Его можно назвать специальным тонометром для людей с сахарным диабетом, потому что этот тонометр успешно прошел все клинические испытания и доказал точность именно у таких пациентов. На терапевтической площадке в студии дежурит доктор Евгения Кузнецова. Евгения, здравствуйте. Здравствуйте. Почему у пациентов с диагнозом сахарный диабет так разнятся показания артериального давления? Почему нужен для этого специальный тонометр компании «Амрон»? Это связано с тем, что из-за сахарного диабета у пациентов происходит нарушение обмена сахара и жиров, и в первую очередь страдает сосудистая стенка. Сосуды рано теряют свою эластичность, становятся жесткими и ригидными. Поэтому для таких пациентов важен особый подход при измерении давления. И тонометры «Амрон», они благодаря технологии IntelliSense и интеллектуальной манжете позволяют строго дозировать давление и равномерно распределять на всем протяжении сосудов, что влияет на точность. То есть именно тонометры компании «Амрон М3 Комфорт» для пациентов Да, с М3 сахарным Комфорт, диабетом. тонометр с интеллектуальной манжетой и технологией IntelliSense. Так что берите себе на вооружение. Ну и не болейте, конечно же. Будьте здоровы. Ибуфен Ультра, улучшенная формула жидкого ибупрофена внутри капсулы, действует быстрее, чем обычные дрожжи и таблетки, обеспечивает высокую точность дозирования и сохранение активности ибупрофена, исключает неприятный вкус и запах при приеме. Ибуфен для решения проблем. Мы продолжаем отвечать на ваши вопросы. Пожалуйста. Здравствуйте. Добрый В этом день. году нас просто атаковали вирусы, очень много заболевших. Скажите, пожалуйста, существует ли какая-нибудь новая система для укрепления нашего иммунитета? Это всех интересует абсолютно. Чаще задают вопрос, существует ли таблетка, которая поднимает иммунитет. Нет, такой таблетки не существует. И для того, чтобы укреплять иммунитет, мы должны соблюдать самые простые правила. Мы должны нормально питаться. Самое важное, мы должны хорошо и нормально отдыхать, спать определенное количество часов. И, естественно, физическая нагрузка и общеукрепляющие мероприятия нам в помощь, так называемый здоровый образ жизни. А по поводу нового. Новое, это, как все знают, хорошо забытое старое, так утверждает руководитель Центра «Мир кунг-фу» Евгений Владимирович Безрукавый. У нас в гостях. Евгений Владимирович, добрый день. Здравствуйте всем. Здравствуйте. У меня вот такой вопрос для вас сразу есть. Знаменитые монахи Лафушона, которые жили, ну, согласно легенде, конечно, 130 лет и более. Да, было такое Такое дело. возможно? Или, Возможно. или это только мифы все? Нет, это красивые? возможно, это все реально. Есть очень много гимнастик, практик, правильное питание. Все об этом мы говорили. Да, вообще для меня понятие кунг-фу — это что-то боевое. Это только про боевые искусства, про драки. Нет? Есть какие-то направления определенные? Оказывается, это про длинную и здоровую жизнь. Не, да? на самом деле кунг-фу — это общее слово. Мы сейчас занимаемся кунг-фу с вами общаясь. Кунг-фу — это работа, время. А внутри кунг-фу много подразделов. Тайчи, вучи, цигун, найгун, чикон, пакуа, сини. Это направление, которое раскрывает какие-то темы. В каждой теме есть оздоровительная гимнастика и боевое искусство. Как плюс-минус. Вот чем мы сейчас будем заниматься? Сейчас оздоровительная гимнастика. Как это называется? Вучи. Выходите, давайте вместе позанимаемся вучи. Укрепим наш иммунитет, а не только. Вот это самое древнекитайское слово «вучи» очень созвучно белорусскому слову. Вучень, например. Так. Можно сказать, вучи, здоровье получи. Да, ну давайте же изучать, как получать здоровье без лекарств.
Да, есть такие практики. Но смотрите, сегодня у нас задали вопрос по иммунной системе. Вопрос решается двумя упражнениями. Первое – это улучшение работы коры головного мозга по выработке электричества. В спокойном состоянии мы вырабатываем 6 ватт, в подвижном – 60. Если у человека этот показатель ниже нормы, ну, скажем, 2-3, то это уже проблемы в виде болезни Паркинсона. Поэтому есть специальное упражнение, очень простое. Я сейчас подберу упражнения, которые могут выполнять люди 70, 80, 90 лет. Второе упражнение направлено на поддержание работы сердца. И эти два показателя получают в эффект иммунную систему, поддерживают. Как Сделайте интересно. вот такое движение. Это еще также профилактика инсульта. То есть просто покачивание, Просто да? покачивание, да. С пятки на носок, с Да. носка на пятку. И смотрите, что вы сейчас должны сделать. Сейчас, отклоняясь назад, поднимайте руки и посмотрите, насколько они у вас поднимаются естественно. То есть не сама, а... Да, вот отклоняйтесь, и вот они будут подниматься сами. Вау, хорошо. хорошо. Если вы отклоняетесь назад и ладошки поднимаются до уровня сердца, это хорошая норма. Значит, все отлично. То есть у вас со здоровьем все прекрасно, иммунная система отлична. Это показатель. Но люди в возрасте будут делать, у них будет вот так вот делаться. Значит, понятно, что нужно подкачать, то есть подбавить чуть-чуть электричества. И для этого есть специальное упражнение. Посмотрите, что мы сейчас делаем. Значит, вам нужно сейчас, наоборот, перенести вес на носочки, приподнять немножко грудь и плечи вперед и сделать вот такое движение. Вибрация. При этом, посмотрите, я делаю еще движение пятками. То есть, да. Такая Что мы кукла, этим знаете, на делом шарнирах. Да. поднимаем? Электричество коры головного мозга. Понял. Все. Если бы рядышком была электрическая лампочка, она бы зажглась. Да. Софиты работают, у нас там люди сидят и... Делаете это упражнение. Делаем. Мне нужно, чтобы вы посмотрели, какой будет эффект. Вибрация очень легкая, расслаблена. Как будто Коленки тоже работают, да? коленки работают. То есть вы стучите чуть пятками. Вес вперед 15 градусов. Надо быть расслабленными. Как хорошо Коленки согните. внутренние мышцы ног при этом напрягаются. Кажется, я скоро по-китайски заговорю. Делается это упражнение 2-3 минуты. Но вы через минуту можете уже проверить. Давайте мы посмотрим. Остановились и сейчас опять отклонитесь назад. Вот. Почувствовали, как поднимаются руки Вообще. больше? Быстрее поднимаются? Они легче, руки легче Прям становятся. как будто бы какая-то подушка поднялась сверху. Так взлететь можно. Да. Второе упражнение относится к технике обезьяны. Это мне нравится. Смотрите. определенно. Раздвиньте ступни наружу. Согните колени. Сейчас приподнимите грудь вперед, как будто вы горилла. И таз оставьте назад. Руки перед собой. Ага, расслабьтесь. И делайте вот такое движение, как делает горилла. А надо что-то говорить при этом? И при этом нужно очень быстро дышать, поверхностное дыхание. Посмотрите, как это делать. Так? Получился, видите, такой маленький комплекс всего из 6 минут. То есть у вас идет такая маленькая диагностика. Вы послушали, ага, не хватает энергии. И можете в любой момент, в любое время, там, днем раз, посмотрели. О, отлично, все, пошли дальше. Ну, например, на работе не хватает силы. Обесточен, устал, расслаблен. Поделал. Зашел к начальнику в кабинет Зашел начальник и... Гориллу. Гориллу включил. Что ты делаешь? Расслабляюсь, говорит. Таким образом, 2-3 минуты одно упражнение, 2-3 минуты другое упражнение, 6 минут достаточно в день. Достаточно неплохие упражнения, физическая нагрузка, активность. Это очень хорошо. Спасибо вам большое. Мы благодарим наших гостей, а также эксперта, руководителя Центра «Мир кунг-фу» Евгения Владимировича Безрукавова. Спасибо, доктор, за ваши рекомендации. Мы обещаем их соблюдать. И напоминаем, что здорово здоровым быть. Не болейте и до встречи. Мы в эфире со вторника по пятницу. Пока-пока. До свидания. Чтобы мыслить позитивно на работе и в семье, загружай себя спортивно, дай разрядку голове. С первой угадай попытки, что от стресса подойдет. Не таблетки, а улыбки. Улыбнись, и все пройдет. Кто б ты ни был, где б ни шел, запиши карандашом. Очень важно не забыть